Доброе утро! Доброе утро! Good morning, everybody! Привет всем! 9 часов 18 минут, начинаем смену в сторону парома. Сколько нам? 150 километров. Надо ехать уже. Все, погнали. Сейчас расскажу. Вчера начинал. Надо подышать. Без алкотеста никак. Надо поправить камеру. Ну что, прошел тест? Прошел. Что у нас там с выездом? Лёдик есть? Трохи есть, да? Будем помалу выезжать. Пора, говорит, гнать в сторону вас на паром. И, по-моему, нам направо, сколько я помню. Только я не помню, где там эта круговая. Вот она. Нам сюда. Один у меня телефон сдох, он вздыхал. Но я думаю, что он еще живой. Так что дополнительного навигатора у меня айгошки больше нету. Ну давай, едь. Ну едь, дружище. Ну вот что это так медленно мы ездим? Многих коллег поражает езда у них. Видят, что их машина ждет, когда он проедет, а они, еле ползут. Еще медленно начинают ползти, так скажем. Используйте первый так выезд. Медленно ползли, еще медленно начинают ползти. Так, сейчас нам на первый выезд. Так, ну что. Во-первых, хочу сказать, что вот мое последнее видео по поводу того, что я просто рассказал. А вы знаете, я на своем канале рассказываю о наших буднях, в частности, о том, что происходит о моих буднях, да, но они, в принципе, аналогичны и будням всех коллег, да. Ну и поскольку я пришел на новую фирму, пытаюсь, осматриваюсь, так сказать, да, и более того, машины, на которых я не планировал кататься, длинномеры так называемые. Работаю я сейчас на Тайспере, не на Линке, а на Тайспере, да. Это разница есть немножко. Тайспер — это неподвижный грузовик, который подцеплено долей. Поверните направо. А доля собой представляет площадку с седлом на нем лежит полуприцеп. Это Тайспер. Длина 25 метров. А есть Линк. Линк, он немножко иначе, как я понимаю. Он состоит как бы из двух фур. Продолжайте ехать по дороге 130 Одна маленькая километров. Полуприцеп. И сзади тоже доля стоит с седлом. И на ней большой полуприцеп. Ну, как обычный полуприцеп на фурах. Вот это разница. Линк и Тайспер. Так вот, для меня это все очень ново. Я учусь, и для меня реально была радость, что я... Камера, внимание, камера. Как вам сказать? Да, на простой рампе подъехал с первого раза, встал в линеечку. Для меня это действительно маленькая, но победа. Но находятся же у нас люди, которые занимаются хейперством. Им чужая радость — это горе. И поэтому появился такой комментарий, что самое обидное. Видно по нику, что это коллега, что не только из Ахалы коллега, а из той компании, в которой я в данный момент работаю. Слишком все открыто. Ник у него такой. Ну, знаете, ребят, я вам скажу так, если бы мне надо было бы вычислить, кто это именно, по имени, фамилии, даже по месту положения, я это мог бы сделать.
Есть порталы бесплатные, есть платные. Просто нужно думать, что вводить. Но суть не в этом. Мне это нафиг не надо. Я говорю, просто мне было немножко обидно. Я примерно догадываюсь, кто это. Тебе привет. Могу тебе сразу сказать, ты заблокирован. Смотреть-то ты сможешь. Мои видео написать ты уже не сможешь. Потому что ни один маломальский блогер на YouTube никогда не потерпит таких вещей у себя на канале. Это не боязнь критики, это просто нежелание, чтобы такие люди присутствовали в комментариях. Это норма. Если ты хочешь меня покритиковать, как это сказать, сарказмом своим поделиться, ну давай встретимся на базе, выскажешь мне все, что ты думаешь обо мне. Если ты адекватный, нормальный водитель и мужчина. Описать такой бред, вот достижение, приравненное там человеку в космосе, теперь нужно, чтобы все водители к тебе ходили, учились, потому что ты с первого раза на где на базе Руста припарковался. Ты головой своей не думаешь, что пишешь. Видно, в тебе какая-то обида с детства, либо обида в данный момент на меня. Еще раз говорю, для меня это маленькая победа. Можешь прийти ко мне, мы с тобой снимем видео, ты расскажешь, как ты первый раз, как ты лично первый раз подъезжал к рампе. И, кстати, у меня есть задумка, пока задумка, есть желающие просто вот рассказать о своих первых рампах. Потому что действительно люди, приходящие, а тем более в возрасте, как я, на эту работу, очень-очень подвержены психологическому фактору, да? Напряжение офигенное, я вам честно скажу. Вот. И, по-моему, было бы, наверное, интересно для начинающих, чтобы они понимали, что не мы первые, не я первый, не он первый. Все через это проходят. Вот. А также есть, конечно, комментарии с поддержкой. Спасибо, ребята, что поддерживаете, что понимаете, что реально понимаете, что это тяжело, и тем более мне не 20, не 30, не 40 лет, мне все-таки уже 56 лет. И напомню, причем что я впервые пошел в дальнобой в 55 лет. В 55 лет я получил категорию СЕ и пошел в дальнобой. Если кто-то не верит, то может почитать название на баннере моего канала, а также посмотреть одни из первых видео, где я рассказываю, как и почему я вообще пошел в дальнобой. Ну, сегодня суть, ребята, не об этом. Еще раз приветствую адекватных друзей на моем канале, адекватных зрителей, те, кто заходит на канал. И спасибо вам за слова поддержки. Что еще хочу сказать? Еще есть там у меня маленькие видео, как я, по незнанию, не знаю, по неопыту, да, на такой бандуре заехал в Юск, встал немножко под уклоном. Хорошо, что я не пошел в офис. Я там до этого был, там грузился мой коллега, он сказал, ему там еще буквально 5 минут, и он уедет, и стоял второй в очереди. И я подъехал, остановился, ворота открыты. Ну, думаю, сейчас подожду. Двигатель не глушил, потому что коллега там, который стоял у рампы, уже там закрывал все эти дела, он даже начал отъезжать. И вдруг я понимаю, что я либо покатился, либо поскользил. Ребята, очко сжалось. Мама, не горюй, как говорятся, если бы оно не сжалось, то обселился бы. Я и одно включаю, и заднюю, и переднюю выключаю, тормоза жму, а мы катимся. Хорошо, что ворота открыты, я уже просматриваю щель между легковыми машинами и коллегой, который там стоит. Ну, слава богу, он начал движение, и я подкатился на его место и встал. Такова история. А на видео я, конечно, не снимал, вернее, не оставил видео, что я там 2 минуты стою, да, просто стою, ничего не делаю. Это короткое видео, просто где тормоза. Но реально, честно скажу, ощущение у меня было, мама, не горюй. Такая вот вещь. И потом оказалось, что там и площадка, гололед. Для меня это было очень-очень нехорошо.
Так что вот такие вот дела. Не понял. Ну, а сейчас мы фигачим по Финляндии, как говорил, в сторону Васы. Сколько мне там километров? 150 еще. Надо заехать, заправиться. Потому что заправляемся мы на Shell ST1 Shell'ках. По полной, причем такая политика, что в Швецию мы входим с полными баками, а в Финляндию по минимуму, так скажем. Я мог заправиться здесь, где стоял, но еще 200 километров, зачем мне надо 2 раза заезжать на Shell, правильно? А вот. Что было вчера, ребята? Вчера был понедельник, я проснулся, стартанул в 4:40. У меня было 4 выгрузки магазины Руста. Вот. Первый ночной, ранний, у меня был назначен на 7:30, темно. Подъезд достаточно легкий, 200 метров. Ну, может быть, 150 метров. Задом надо по коридору проехать. Ну, я скажу, я пыхтел. Пыхтел, потому что темно. Это раз. Во-вторых, на самой рампе Камера, внимание, камера. Нету никаких линий, да, и отметок, как правильно встать. Ну, ничего сложного, но я боялся, что я правым бортом снесу там сарай. Короче, вместо того, там, чтобы 10-15 минут подъезжал к рампе, я минут, наверное, 30. Ну, ничего. Главное, что никто не мешал, никто там ничего, не лез под руку. Спокойно. Потыркался, встал. То есть начинает получаться. Вторая выгрузка у меня была, надо было отцепиться, потому что груз находился в машине. Отцепился, подъехал, выгрузился. Третья опять у меня была рампа. Ну, ничего сложного. Единственный там такой вариант был, что мне пришлось разворачиваться на футбольном поле. Там такая площадка напротив магазина, типа футбольного поля. И, только не трава, не песок, а щебенка. Ну, благо, там никто не играл, зима. Сами видите, какая погода. И последняя выгрузка у меня была, там уже заранее было написано, что груз должен быть в грузовике. Дэн мне советовал там за пару километров, не за пару километров, метров за 800 отцепиться. Ну, в принципе, я там посмотрел, там прямо на этой площадке можно и отцепиться, и подцепиться. Вот, да и... Ну да, давай и вообще, я так понимаю, что там опытный длинномерщик, дальнобойщик подъехал бы и с фурой, если бы надо. Ну, я себя к таким не считаю далеко, не причисляю. Вот, после этого получил задание, тоже недалеко. Я вчера вообще где-то 300-400 километров только проехал. Получил задание на погрузку и груз на Швецию. Вот, приезжаю туда, стоит коллега, грузится, подошел, говорит, еще час где-то. Я подошел к форк-лифт-драйверу на погрузчике, он говорит, я позову. Потом подошел еще один коллега, Олега. Кстати, Олежа, если смотришь меня, тебе привет. Это нормальный парень из Эстонии. Первый человек, с которым я общался на базе, когда приехал. Когда только брал еще Пашину машину. Вот, сейчас опять встретились. И ему, короче, получилось, стоит коллега грузиться, я буду грузиться, Олежа будет грузиться. И еще один приехал, Гриша, по-моему, не знакомился. Меня не знакомили, я сам не знакомился. И все мы идем, по ходу всех у нас референс один, и все мы идем туда же, на Швецию. То есть у всех у нас паром. Но тот, который грузился, он успел, и у него паром был вечерний, как и у нас всех изначально был вечерний паром, но и он уехал, а нам всем перенесли. Загрузился, там было узкое, я боялся, что не развернусь, но
Олег говорит, ты развернешься, я тебе покажу. Ну, задом сдал, ну, там мне показывать особо не надо было. Просто главное, что, я скажу вам, угол достаточно большой, на фуре бы я, конечно, ничего бы не сделал. А вот на Тайспере элементарно развернулся, ну, боялся, знаете, как не наступить на старые грабли, не порвать там себе ничего. Ни шланги, ни провода. Не хочу я это. Я думаю, что лучше, если ты видишь такая ситуация, просто отцеплять эти кабеля, шланги, оставлять только воздушный шланг. И тогда будет такая штучка, что не порвешь. Вот. И поехал у меня. Ну, видите, я торопился, я отстоял 2.40. А этот последний Гриша, да, он тоже торопился, чтобы, и поэтому мне пришлось сорвать тройку. Я почему-то посчитал, что, хотя мне писал, что я 3 часа стою. Возможно, даже и получилось в сумме 3 часа, потому что буквально я продвинулся на 20 метров, когда сорвал там паузу. Но нет, все-таки он мне засчитал молоточки, я распечатку сделал. И получилось, что я вчера отработал 15 часов. И то я хотел отработать менее 13, заскочил там в одном месте на паркинг АБЦ, а он полный. Там было одно место, но я бы уже не встал, потому что пришлось бы тыркаться. Ну, поэтому не получилось у меня. А так, по сути, нормальный драйвер, конечно, я должен был сделать 13 часов, чтобы не разменять оставить себе про запас. Девяточки, да, так скажем. Вот. Ну, как получилось, так получилось. А до вас я бы не доезжал, потому что мне, не хватало бы времени. Ну, мог просто здесь дальше проехать на следующем паркинге, уже думал, какая разница. Ну, по километражу, может быть, больше проехал. Но в любом случае, я так просчитал, что... Вот, кстати, ребята, может быть, и приехали, стоят на ВАЗе, там на переправе ночуют. Вот. Может быть, им хватило времени. А вот мне не хватило времени. Я просчитал, что я лучше позже сейчас стартану, заправлюсь, приеду на ВАЗу, потому что надо будет сразу там еще гнать в сторону выгрузки. Везу я какие-то, знаете, вот эти мусорники цементные, которые зарываются в землю. Да, мы все там это везем. Плюс крышки к ним. То есть, как бы, не первый раз я это вожу уже. Вот. То есть, загрузка-то боковая. Вот. Хотел вчера снять загрузку, да, но не тот момент был, слишком много желающих. Что еще хочу сказать? Вот был на базе, у меня была 45-ка. Ребята, мы идем навстречу, я не знаю, судьбе или чему-то, но вот есть правило, 45-ка, значит 45-ка, 24-ка, 24-ка. Но когда вас просят, да, типа по-человечески, съезди, в сервис на 45-ке, на ауте. Знаете, когда это аут, на ауте вы прямо на базе, ну ладно, километр, 2 вы проехали, но, 25 километров, 23 километра, это, чревато. Это реально очень чревато. Я вам сейчас расскажу, почему это чревато. Вот. И, кстати, я уже один раз попадался в Швеции на проверку, и я скажу, что меня проверяли по полной не транспортники, а именно полицейская машина стояла шведская, и меня не проверяли по полной, грузы, документы, и считывали карточку мою. Правда, единственное, распечатку не дали, сказали, все в компьютере есть. Ну, если бы они считали бы у меня, да, вот эту, вытащили, вернее, чип, да, как бывало у меня там в Германии, я бы, конечно, сделал бы распечатку и попросил бы их расписаться на ней. Ну, а так, такая вот ситуация. И вот представьте, вы
Вы едете и вас проверяют. Ну вот и что будет? Кто платить будет за это? И вот разговоры здесь Швеция это не проверяет, ой, Финляндия это не проверяет. Извините, Финляндия. Что-то у меня так все Швеция, Финляндия. Вот эти разговоры здесь не проверяют, не докапываются. Ребята, понимаете, не проверяют, не докапываются до других. Есть такое, знаете, такое правило. А если что-то случается, это случается именно с вами. Просто я не понимаю, зачем мы идем на такие вещи, зачем это, кому это надо. Если ты руководитель компании запланировал сервис, так планируй его в рабочее время. Или хотя бы, чтобы у меня была 24-ка, чтобы я спокойно в субботу на нормальном тахографе смог поехать с социальной карточкой в этот сервис. Правильно? В чем проблема? Либо посади другого человека, которому ты платишь ежедневно, у которого 24-ка, он мою машину отгонит в сервис. И я отгоню также чужую машину. Но не надо вот эти выстёпок на ауте. Все так делают. Не все так делают. Я тогда этого не делал. И если в следующий раз мне скажут все ехать в сервис на 45-ке, надо, езжай. Потому что мне это не надо. И сейчас я расскажу, почему именно нежелательно это делать. Ребята, ваша лояльность любой из компаний может закончиться плачевно. Две истории, одну из которых мне рассказывал педагог, почему нельзя так делать, почему нельзя нарушать правила езды, время езды, время отдыха. Да, вы можете сказать, это с нами не произойдет. Но есть такие вещи, когда зависит не от вас, не от меня, не от тебя, а посторонние факторы. На дороге не вы один. И все ситуации зависят не только от вас и от меня. Они зависят от тех, кто едет, двигается по дороге также. И вот в Германии наш коллега, водитель, у него была переработка 40 минут. Он не мог найти паркинг. Нет, он не мог. Его диспетчер попросил ехать с условием того, что фирма оплачивает. Он поехал. Произошла авария. Легковая машина врезалась с его машиной. Причем он не был виновен. Вот не был. Легковая машина, водитель машины подтвердил, что он виноват. Но пассажир погиб. На суде судья дал этому водителю 8 лет. Объяснение было простое. Вас не должно было быть в это время, в этом месте. Все, точка. И никакая фирма, оплаты, там фирма заплатит, диспетчер заплатит, ничего не прошло, никто ничего не заплатил. Это первый случай. Второй случай. На ауте дорога шла в сервис. До сервиса было там в районе 18 километров. Авария. Никто не пострадал. Пассажира там какой-то вывих плеча или что-то такое. Полиция, проверка, аут. Штраф 2500. Кто заплатил, неизвестно. На тот момент мне знакомый говорил, что никто ему деньги еще не возместил. Так вот, я к тому, что вот вы едете по дороге на ауте в сервис, и вас врезается какая-то фигня, неважно, олень, не олень, водитель, не водитель, пешеход. И как вы думаете, на чьей совести будет оплата штрафа, если никто не пострадает? А если пострадает, это просто, я вам рассказываю мысли вслух. Наша лояльность к компаниям может закончиться очень-очень нехорошо. Поэтому думайте, и если есть желание, давайте обсудим этот вопрос в комментариях. Я думаю, что я прав. Не надо нарушать. Ни вам, ни фирмам. Вот эти вот вещи едь, оплатят, они могут закончиться, я повторю, совсем не так, как вы думаете. Ну а теперь, ребята, хотелось сказать напоследок, в этом видео, я буду короткие сейчас видосы делать, что, коллеги из Ахала, если у вас желание есть, подходите, не стесняйтесь, я реально хочу снять цикл «Моя первая рампа». Меня найти очень легко. Мой номер 132 СРЛ. Это раз. Второе. На лобовухе написано Филимоныч.
подходите, меня зовут Олег, пообщаемся, буквально 2-3 минуты запишу ваш рассказ о вашей первой рампе. Я думаю, будет интересно. Ну, а этом, друзья мои, пока. Встретимся либо на пароме, я хочу записать видео про паромы, либо уже там, на той стороне, в Швеции. Все, пока, ребята. Всем удачи и, как обычно, берегите себя, своих родных и близких. И все будет правильно, чики-пуки. Пока.